Сержант Султангазин, ваши документы. Сержант? А что с вашим внешним видом? Сейчас рваные брюки в моде. Давайте мало разговор, документ дайте все. Что случилось, сержант? Вы нарушили, фары не включили. Штраф выпишу и все. Я жена прокурора. Вы что, меня не узнали? Я в Инстаграме на семью прокурора не подписан. Хорошо, тогда я звоню мужу. Звоните. Сейчас, подождите. Пока не звоните. Сейчас кое-что спрошу. Что там? Серик, эту машину знаешь? Конечно, знаю, это жена прокурора. Она на ней ездит. А в натуре, что ли? Тогда пойду отпущу. Че? Пойду отпущу, говорю. Ты что, дурак, что ли? Иди оформляй ее по полной. Какая разница, жена прокурора или жена дворника? Нифига ты сравнил жену дворника с женой прокурора. Сравнивать нечего, понял? Перед законом все равны, прокурор ты или дворник. Иди по полной оформи. Ты вообще хочешь подняться в УВД или нет? Конечно хочу. Давай огонь тогда. А сколько МРП выписано там? 5 или 10 сколько? И как сердце прикажет, так и выписываю. Не жалей их. Давай. А шеф этот протокол мне потом в одно месяц не засунет? Нет, конечно, не засунет. Он тебя, наоборот, похвалит, брат. Шеф нас сам ненавидит таких жен прокурора и так далее. Они офигевшие все. Иди по полной. Уверенно. Мура. Все хорошо. Давай, докажи, что ты здесь главный. Давай, звоните куда хотите, девушка, слышь? Вот эти 78 МРП... Вот сам зарплаты будешь оплачивать. Вот. Не выплевывай, понял? Надо же быть таким бессердечным, да? Жену прокурора оформлять. Хорошо, что уголовное дело не завели на тебя. Оформил бы тюрьму, тохалку, уже под суд ушел бы. Эй, Сир, ты куда смотришь? Да я ему говорил, что 10 раз говорил. С утра столько проблем, столько жалоб на вас, особенно именно Мура, на тебя. Водитель плюнул в лицо. А еще особую какую-то породу собак застрелили. Кстати, ущерб тоже возместишь. Понял? Что, жители третьего микрорайона жалуются на вас. Вы что там, над бомжами издевались, что ли? Кинули колодец в лицо, говорит. Ты это, для этого, да, просился патрулировать? Че мычишь? Еще, что за вид у тебя, Байна, таяк жиген, хатам усап. Ждите давайте, свободны.